назло, лето наступило, жара настала, а я... И главное, уже нет сил пить вот эти вот... Я решил перейти на вот такую. Вот. Она, конечно, сладкая, но при этом еще и вот видите... Вот. Но прежде чем ее пить, хочется про это посмотреть, конечно, на канале. Смотрим. Работаем. А сейчас настало то самое время, когда мы откроем всем зрителям программы «Галилео» тайну и тайну... Стоп. Работаем. И раскроем тайну... Стоп. Простудились? Не мучайтесь и не мучайте других. Лечитесь, выпейте лекарства. Но почему и детям, и взрослым от кашля дают приторно-сладкий сироп? С малышами понятно. По-другому горькое лекарство они пить не станут. Но взрослым-то зачем подслащивать пилюлю? Надо разобраться. Наш корреспондент Олег на этот раз подошел к проблеме серьезно. Зачем в сироп от кашля добавляют сахар? Об этом знают на производстве. Туда он и отправился. Ничто человеческое нам не чуждо. Пришел в гости, загляни сразу куда? Холодильник! Напрасно Олег заглянул в морозильную камеру. Холод только провоцирует кашель. В этих огромных ледяных помещениях хранят сырье для лечебного сиропа. Ягоды, клубнику, смородину и клюкву. Зачем добавлять их в лекарства, понятно. В ягодах много витаминов. А витамины нужны больному организму. Иначе выздоровление затягивается. Во время болезней вирусы поражают здоровые клетки. Их численность падает, и мы теряем силы. А витамины, наоборот, ускоряют активность здоровых клеток. Их число растет. Клеточный баланс восстанавливается, и мы идем на поправку. А может, этими ягодами и лечиться? Не получится. Кислые ягоды раздражают и без того простуженное горло. Кстати, почему только ягоды? В овощах и фруктах тоже есть витамины. В отличие от овощей и фруктов, в ягодах меньше воды. А замерзая, вода уничтожает витамины. Острые кристаллы льда разрывают стенки их молекул. Искали ответ на вопрос, почему лекарство от кашля сладкое, нашли ответ на другой. Как отличить натуральный сироп от химического? Возьмем два сиропа. Один натуральный, а другой не очень. Отольем понемногу в посудины. И капнем в обе столового уксуса. Натуральный сироп остался таким же, как и был. А консистенция химического нарушилась. Искусственные пищевые пигменты делают на основе натриевой соли, которая реагирует с кислотой.
Поэтому внутри и появились пузырьки газа. Вернемся на производство. Здесь смешивают ягоды с водой до состояния однородной жидкости. А здесь из воды и ягод варят компот. Ягоды, Олег, не варят, а нагревают в воде до 40 градусов, чтобы растворились витамины. Центрифужное устройство внутри отделяет кожуру, а отжимки выбрасывают. В них не осталось ничего полезного. Спустя полчаса жидкость можно переливать в варочный котел. Кстати, средство до сих пор не сладкое и еще не целебное. Целебным оно станет, когда в него добавят экстракт из целебных растений. В его составе корень алтея, солодки и эхиноцеи. Траву заливают горячей водой и ставят на плитку греть. Чтобы полезные вещества из трав быстрее перешли в воду, массу процеживают. В ней не должно остаться крупных частей растений. Вода испаряется, и в итоге получается сухой порошок, травяной экстракт. Обязательный компонент лечебного сиропа. Вот эта зеленая мука как раз-таки и лечит кашель. А вот пахучие вещества лучше не приближать к носу. Будешь кашлять еще больше. Но зачем жидкость превращать в порошок, а потом вновь разбавлять порошок водой? Чтобы не ошибиться с дозировкой. На 100 литров витаминного концентрата нужно ровно 500 граммов лекарства. Кстати, почему трава лечит кашель? В растениях есть вещества – флавоноиды. Они обладают так называемым муколитическим эффектом. А что за эффект такой муколитический? Во время простуды в легких образуется липкое вещество – мокрота, которое обволакивает пораженные вирусом клетки. Муколитический эффект – это разжижение мокроты и вывод ее во время кашля из легких. И вновь, в процессе поиска ответа на вопрос, почему лекарство от кашля сладкое, мы нашли ответ на другой. Как можно определить, какое лекарство в составе сиропа от кашля натуральное, травяное, а какое химия? Возьмем все те же сиропы, разольем по прозрачным стаканам, разбавим водой и поднесем к свету. Если в сиропе есть натуральные ингредиенты, жидкость мутновата. Такой раствор называется суспензия. Твердое вещество находится в нем во взвешенном состоянии. А если химия, сироп будет прозрачный. Вернемся на производство. Наше лекарство так до сих пор и не стало сладким. Экстракт уже помещен в ягодную жидкость. Наконец пришла пора ее подслащивать.
На 100 литров 60 килограммов сахара. Не меньше и не больше. За дозировкой сахара здесь следят так, как будто это лекарство. Если сахара будет слишком много, он кристаллизуется, и сироп не выльешь из бутылки. А если меньше? В этих колбах два образца сиропа от кашля. В одном 60% сахара, как и положено. В другом 30%. Исследуем состав сиропов при помощи спектрометра. Там, где содержание сахара в норме, вещества муколитики, которые лечат кашель, в нужном количестве – почти 6000 единиц на миллилитр. А в образце с низкой концентрацией сахара – меньше 1000 единиц. Для лечения мало. Вот вам ответ на главный вопрос. Сахар в сиропе – это консервант, который не дает лекарству испортиться. Он сохраняет не только лечебные вещества, но и витамины, добытые из ягод. Эффект этой натуральной консервации длится не меньше 5 лет, поэтому у сиропа от кашля такой внушительный срок годности. Но это еще не все. Консистенция сиропа, вязкая жидкость, помогает лекарству действовать в течение 6-7 часов. По сравнению с таблетками, растворенными в воде, или жидкими препаратами, это в 3 раза дольше. Но почему? Обычное лекарство проходит в кишечник, не задерживаясь в желудке. И там, через кровеносные сосуды на слизистой, сразу всасывается в кровь. А вязкий сироп оседает на поверхности желудка и поступает в кишечник постепенно. Поэтому лекарство работает дольше. Итак, наш корреспондент выяснил. Лекарство от кашля упаковано в приторно-сладкий сироп не случайно. Сладость – это не маскировка горечи. Она нужна для дела. Помогает его лечебным ингредиентам дольше храниться. Сироп от кашля. Проверено Галилео. Ладно, кашель, друзья. Вот англичанка по фамилии Гриффитс в 80-х годах прошлого века чихнула 1 миллион раз в течение первых 365 дней. Год целый она чихала, дабы попасть в Книгу рекордов Гиннесса. И действительно, чихнула 1 миллион раз. Видимо, где-то в первых чихах она вычихнула мозг. И после этого уже вопрос рекорда был решен.